Ну, хоть один серьезный человек. И, <сёк> и эхо. <сёк> Нормально. <сёк> Зашло. Но эхо зато у тебя нет. Ага. У меня микрофон. Да, вообще прекрасно. Чем занимаешься? Откуда сам? <сёк> Я из Белгородской области. А, соседи, значит, Да, а ты... Сам? Почему Сум? Сум не, не граничит с Белгородской областью. А сум с Курской граничит. Там Кусувочек, Белгородская области. Я из Харькова. А, -а, -а. Угу. Ну, я с района Старая Ну, весело у вас там, знаю. Да не, у нас спокойно. Спокойно, ну вот и хорошо. Вот и хорошо. Относительно. Видишь? Ну, относительно чего? Ну, относительно Белгорода, и тем более приграничных территорий. А Старая Сколота с севера, да, по-моему? Нет вроде. Он посередине между Белгородом и Воронежем. Ну, ну севернее Белгорода, да? Ну да, северо-направо. Направо, направо что ну, у нас тут? У вас там да? аэродром чуть-чуть северо-западнее Белгорода есть. Ну, то в Белгороде есть свой аэродром, а там... Не, нет, ну, то тоже гражданский Распад аэродром будет. в Белгороде, который есть. А я про военный спрашиваю. Только вы же не уточняли, вы сказали аэродром. Я же не сказал аэропорт, я сказал аэродром. А для меня одно и то же. А, я ты? на самолете ни разу не лезал. Чего так? Я вообще нигде не был, я вот как вот тут родился. А ты что там, видеооператор? У тебя столько стоит там всякого электронного оборудования. Какое видео? Это монтафон 90-х годов. А на окне я вижу стоит что-то. Это инструмент, мне откос делать надо. А, да, это электроинструмент вот этот всякий, да? Строительный инструмент. Ты строитель? Он... Да откос делать надо, домашний мастер. Ну, ты строитель, спрашиваю, ну, простой вопрос, ничего же у него такого нет. Ну, меня у себя, себе делаю. Если я себе делаю, я строитель или нет? Да кто ж тебя знает? Себе же строители тоже могут делать. Ну, я говорю, только себе делаю. Я и понял, ки -ки -ки я понял. Сэпы. Хорошо, ну не кричи, не кричи. Ну, все в порядке, все в порядке. Я, я, знаю... я одно и то же сказал, нормально, нормально не заходит. Я знаю и русский язык, я знаю и украинский язык. Не переживай, все нормально. Все в порядке. А микрофон-то у тебя все равно Эй, товарищ, кончай истерику. Вперед на новые грабли. Мы обязательно перегоним Америку, если догоним Зимбабве. Или, товарищ верь, пройдет она и демократия, и гласность, и вот тогда госбезопасность припомнит ваши имена. Капец. А не, знаешь, когда мужик переключает каналы на первый, на второй и на третий жмет. Оттуда ККБшник выглядывает с экрана. Я тебе попереключаю. Правильно. А что строитель думаешь? Сосед, ты же знаешь, как летит и тут и к вам, и от вас. Ты же это знаешь? Ну, я лично свидетелем не был, не радуюсь. В смысле, ты ни, ни разу над тобой сушки не пролетали? Не слышал, не видел, да, только картинки видел. Ну, сушки-то ты видишь над собой? Хотя нет, если ты в сторону Воронежа, то... Ну, может. они были летом, и потом перестали летать. Да ладно, сегодня, Когда за... у вас ПВО, наверное, сего, сегодня ты... заходили раза четыре. Ну, это, может, над нами уже не летают, раньше летали... Ну да, они Там... теперь с других мест взлетают, однозначно. Над Белгородом сейчас поменьше. Но на Белгород же тоже роняли. Вот ради чего все это? Скажи, сосед. Ты часто в Харьков раньше ездил? Ты когда-нибудь дрался без причины? Я дерусь, потому что я дерусь? Не, ну в детстве ты дрался когда-нибудь без причины? Я дерусь, потому что Подростком. я дерусь. Дрался. Подростком дрался когда-нибудь? Ну, конечно, дрался. Ну, вот. Хотя нет, без причины, наверное, нет. Нет, всегда была причина. Ну как, вот ты идешь, раз там, что ты, что ты, а ты что, а ты что, что ты, что ты? Нет, а так, чё? я так я не делал. Вот я, если ко мне кто-то подходил, что ты, что ты, тогда да. А так не. А сам никогда так не делал? Не, не гопотая, да. А, ну тогда ты не поймешь. А ты считаешь, что Путин гопота, да? Так он сам сказал, я король быдла. Ну, тут с ними не, посп... тут, тут ним не поспоришь, да, это однозначно. В Ютубе набери, я король Бедла, Путин. Не слышал, не слышал. Как это ты? Же... я сказал, это он сказал. Я понял, не слышал, говорю, не слышал. Ну, проверю обязательно. Ну, набери в Ютубе. Ну, сейчас буду набирать, прерву с тобой вот этот разговор и пойду дальше. А ты слышал еще, вот Путин же сказал, Путин сказал. Набери тоже в Ютубе цитаты. Война нужна политикам. Для того, чтобы скрыть свои провалы в экономике и в социальной сфере. Ну, это говорил еще Сунь -Цы. Это Путин сказал, это, набери. Это, это, это говорил еще Сунь до Путина значительно раньше. Да это Путин сказал, потом мы это... их кого обсуждаем, кто начал войну? Ну, Путин, конечно. А потом это говорил... Ну, вот и набери в Ютубе, это он сказал. Ну, это же он про си... не про себя, Но это же он... это и это в Ютубе не зафиксировано, что он там Сунзы. А есть такая Сунь, есть, Фунь, есть такая книжка Сунь, у него Сунь. война там написано. Да мало ли могли дописать что-нибудь. Могли, конечно, тут в Библию сколько подописано. У Путина могли украсть и дописать. Прав... Какие цитаты? цитат не Путина есть? У тебя? Цитаты? У меня какая как же, конечно, сейчас покажу тебе. Ну давай, как Подожди, сейчас, знаешь. подожди, вот вот у меня цитат не Путина есть. Видишь, что называется? Давай. Если драка неизбежна, бей первым. Еще какие знаете. Я не буду она поднимать утонула. пенсионный возраст. Я, она утонула. Э, Крым, мы их душили, Крым всегда душили, был украинским. Душили и душили. Душили и душили. Оборвал. А, это оборвал. Слово. Помнишь? Это, это здорово. Ладно, не буду тебя подставлять, потому что мы с тобой в прямом эфире. Не дай бог кто придет ФСБ. Я этого не хочу. Вижу, человек, ты вменяемый. Хоть и, из, хоть и из России. Всем привет, всем вольно, все свободны. Давай, Ваши пока. Раз. А тут ты сейчас наговоришь себе. Давай. Слава Украине. Саме <свят> братиком. Побачив, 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 братику наступу. 51-80. Семен сем... Семен сем... Семен, Семен Семенеч. Олежка, дякую, дякую. Дякую від хлопців і теплі слова тобі від хлопців. Так само пані Даля, так само Сергій Хомікову, але я думаю, що він міг сам це почути. Кожному з вас, друзі, кожному з вас, кожному, хто доєднався, кожному, хто допомагає війську, ось ці ось ці теплі слова. Ось саме ці. Це все вам. Та сама репка працює. Дякуємо. Це від хлопців. Це від хлопців, друзі. Це все вам. Репка вон на голові е, запозиченою, запозиченою у суміжників автівочки. Тому доєднуємось і допомагаємо. Ось на сьогодні пані Даля. Це менедж. Хто у нас сьогодні ще? Це менедж. Тобі пиво пої повинно поїхати. Обіцяв доєднатися до нашого збору із своєю заробітною платні. Кавалер, ордена. З... Е... Ні, медаль, це? медаль да, за мужність трьох ступенів. Е... Снайпер, командир снайперської роти на сьогодні. Заступник голови Верховного суду Сашко Мамалуй. Вчора з ним розмовляв. Він третину зарплатні відправляє війську, на третину утримує всю свою велику родину і ще третину на благодійність відправляє. Зарплатня у суддів немаленька. Каже, мені третину вистачає, і я йому вірю. Ця людина е, своєю хоробрістю, своєю честю довела свою відданість батьківщині і українському народові.